Всем привет! Вы смотрите канал Зигзаг. С вами я, Саша Ветер. Сегодня будем опять разбирать автомобиль Volkswagen Caddy 96-го года, 1.6 мотор, бензиновый двигатель. Подтекало рулевая рейка. Тут все уже подзалило, все в масле, все видно на видео. Будем снимать, делать своими руками. Ремкомплект купили. Будем экономить на ремонте, потому что слишком много поломок за месяц. Ну, будем снимать. Начнем с наконечников рулевых тяг. Дальше полезем под машину. Так как ямы нету, придется все делать на полу. По максимуму поднял. И будем снимать. В процессе буду показывать, что снимал. Какие болты откручивал с гайками. Так, ну откручиваем гайку. Чтобы снять наконечник, нужен специальный съемник. А так как у нас его нет, надо аккуратно пару раз ударить. Желательно кувалдой сюда, чтобы сбить наконечник. Старайтесь резинку не расквасить на наконечнике, пыльник не забывайте. Так, гайку на месте накрутим. С другой стороны аналогично. Так, пока возимся с болтами и снятия, можно слить всю жижу гидроусилителя. Жидкость будет новая, но это желательно слить куда-то. Аккуратно слить в баночку куда-то. Все-таки экология. Не нужно и приносить вред экологии. Аккуратно сливаем. Все влазит по мануалу вроде 900 миллилитров. Почти литр. Ну, а сколько отсюда сольется, не знаю. Пока сливаем. Где-то пол-литра слилось. Посадим на место. Лишнее нам все равно не слить все через эту трубочку, по идее. Так, ну удобство у меня тут, конечно, те еще. Смотрите, вот эти два болта держат саму рейку с одной стороны и с другой стороны. Два болта. Сидит она на балке. Все бы ничего. Ну, вот она сверху, и два хомута ее держат. Рейку. Так. Чтобы отсюда достать, говорят, нужно балку чуть приопускать. Откручивать вот этот болт полностью. Вот этот болт, вот этот. Вот он. Вот третий болт получается, или какой он там, первый болт. Но я так буду эту сторону снимать, мне нужно поменять втулки на стабилизаторе еще. Они тут уже позакисали все и разболтались. Потом с рейки нужно снять, я так смотрю, вон крепится кулиса, вот она.
Вот тут кулиса крепится. Ее тоже нужно отсоединить. Ну и так, и две трубки. Вот они идут прямо. Две трубки. Этих две мелких трубки пока отсоединять не буду. Может быть, с ними вылезет. И все, в принципе. Делов-то. Главное ее отсюда достать как-то. И сверху открутить со шлицов вал рулевой. И вытянуть как-то. Но это уже потом. Посмотрим. Так, снял все болты, все трубки. Карданчик рулевой. Тут, кстати, болт под пыльником. Так, я чуть-чуть перепустил балку. Но это ничего не дает, потому что двигатель опускается вместе, а тут труба идет выхлопная. Пришлось и колено снимать. Короче, выхлопную трубу снимать, потому что тут болты, вот они идут, вот они. Я гайки открутил, а болты все равно не достаются. Как бы крутятся все. Это завальцованные там или что в этой балке, что они не падают вниз. И получается высота, соответственно, выше, чтобы вытянуть рулевую рейку из них. Нужно ее выше поднимать. А выше не получается, потому что труба здесь стоит. Ну, короче, снял 4 болта. Там идет 4 гайки, то есть. Одна шпилька выкрутилась, вот это. Снял трубу, тут места стало больше в 3 раза. И можно поднять. Сейчас балочку чуть эту сторону, эту сторону водительскую опущу чуть ниже. И можно будет ее вытаскивать отсюда уже. В общем, такая должна получиться картина. Вот снятая рейка, вот место, где тут она стояла. Все в какахах, в масле, в жидкости, в болоте, все в куче, короче, тут. И вот эти торчащие, может, их не видно, болты. Непонятно, зачем именно так это делать. Припущена балка вот, стоит на домкрате. Там с той стороны отпущено, но не совсем. Ну, будем теперь разбирать рейку. Для начала ее нужно помыть немножко, хотя бы, потому что уж очень засранная. Вот более-менее вымытая рулевая рейка. Ну, мы приступаем к ее разборке. Ну, для начала нужно выкрутить шарниры рулевых тяг с двух сторон. И снимаем первым делом здесь стопор. Снизу идет заглушка, под заглушкой гайка. Снимаем и выбиваем вал. Так, вот сам стопор. Вот сам стопор, мне немного неудобно держать телефон и снимать его. Сняли. Подожди. Так, выкручиваем заглушку. Под заглушкой будет гаечка. Я ее сорвал. Тоже ее откручиваем. Гаечка на 15.
пришлось покоцать эту заглушку, чтобы ее открутить. И сделать специальный ключ от болгарки, потому что заглушка алюминиевая, откручиваться не хотела, слизывалась. Так, ну и выбиваем отсюда вал. Теперь откручиваем вот эту заглушку сначала. Чтобы открутить контргайку, нужно подобрать подходящую гаечку. Вообще все работы производить лучше иметь с собой сварочный аппарат. Так, вот гаечка подходит. Размер у нее. Гаечка под ключ 21. Хотя, наверное, и по 22 подойдет. У меня просто такой гайки нет. Нашлась именно по 21. Лежал. Пружинка. Так. Так, теперь нужно снять эту заглушку. Крутим против часовой стрелки, пока не услышим щелчок. Отсюда немножко покажется кольцо стопорное. Поддеваем его, крутим по часовой стрелке или наоборот против. Я уже не помню, сейчас посмотрим. И вытаскиваем вот это кольцо наружу. И тогда вот эта заглушка вылезет. Чтобы это сделать, нужно сделать специальную приспособу, чтобы крутить эту втулку, заглушку эту. Опять-таки нужна сварка. Так, сделал такую крутилку, еще наварил. Получилось универсальный ключ. И крутим до щелчка. Это еще не щелчок.
вылезла. Теперь берем отверточку, подставляем и крутим в другую сторону. Так, поддели. Видно? Видно. И выкручиваем. Доделать немножко ключик, упор маленький. Так. Вроде пошло уже. Вот наше колечко. Достаем его. И все. Теперь у нас должно все выскочить. По идее, может, нет. Так. Все, достали стопор. Теперь можно вытянуть рейку. Вал тут все стоит. Порвать хорошо дергануть, чтобы она выскочила. Оба. Все. Вот наш вал. И все остальные. Вот это стопор. Так, что касается самого ремкомплекта, сейчас чтобы было видно, что тут у нас. Вот ремкомплект VW 9002 кит. Так, что у нас тут? Больше ничего нету. Идет 4 сальничка и колечки. Так, ну это сальник на рулевой вал. Здесь он стоит. Здесь. Один здесь, один внутри. Коричневый. Вот этот, который поменьше. С этим разобрались. Колечки. Вот раз, два, три, четыре. Вот они 4. Здесь идут. Вот сам сальник вот этот. Верхний. С этим разобрались. Так. Потом резиновое кольцо сюда идет одно. Вот сюда, я так понимаю, белое насаживается. Может, не насаживается, по диаметру оно чуть меньше. Ой, по диаметру, по толщине оно чуть меньше, но это будет видно. И все они довольно такие жесткие. Говорят, что их лучше чуть-чуть разогреть, чтобы натянуть. Мы будем смотреть, может вообще их нельзя будет поменять, потому что они полопаются все нафиг. Посмотрим. Так. Потом в самой рейке идет. Где-то здесь внутренний один сальник. И еще где-то сальник какой-то, который я тут не вижу нигде. Но будем разбирать, будет видно.
Все надо вымыть, потому что куча грязи внутри. Там внутри в самой рейки тоже, именно здесь, именно в этой части, много грязи. Так, разобрался. Последний сальник. Вот здесь идет внутри. Вот он. Как бы ничего страшного. Чтобы все усилия не были напрасны, сразу после снятия вала смотрим на его состояние, чтобы было зеркало и не было рытвин, ржавчины там какой-то, что сожрало его. В моем случае вал хороший, практически без коррозии. Чуть-чуть в конце вот здесь есть, но я думаю снять наждачкой на 2000, шлифануть чуть-чуть. С этой стороны вал вообще идеальный, зеркало хорошее. Ну а тут где зубья, тоже есть коррозия, но здесь сальников нету, ничего нету. Как бы на это обращать внимание не стоит. Рабочая зона это вот здесь и здесь. Здесь должно быть все идеально, чтобы не рвать сальники. Ну, в общем, если тут проверили все хорошо, то можно разбирать дальше, менять сальники, эти колечки, в принципе, перебирать. Но если тут уже все в плачевном состоянии, как бы сальники долго не проживут. Поэтому смысл этого ремонта — это чисто машина на продажу, я не знаю. Тогда меняем сальники. Первый сальник достал, подковырнул с помощью швайки и вырвал его. Это один из легких сальников. Все еще впереди. Меняем второй сальник и колечко. Тут проще все. Это нужно подковырять. Так, поставил второй сальник. Забить его молоточком не удается, он вылазит, поэтому дал маленькие тиски и запрессовал его туда. Так, разбираемся дальше. Так, чтобы достать внутренний сальник, нам нужно сделать вот такой вот крючочек и засовывать его до сальника и набивать еще деревяшку, чтобы зацепиться за этот сальник. По идее должно все вылезти. Все это увидел на YouTube,
так человек делал. Ну, будем пробовать так же самое сделать. Надеюсь, все получится. Так, немножко пришлось попотеть, но вот так оно все должно, по идее, было выглядеть. Забиваем, ставим вот эту шпильку. Взял другую шпильку, более мощнее. Забиваем вал. Ну а с другой стороны я бил сюда, в это место, с другой стороны другой шпилькой. И только так вылезло, потому что, как я читал, это типа американская типа рейка, или как ее там назвать. И внутри тут нету кольца белого, второпласт, или из чего она там сделана. Поэтому все вот эти махинации сделать тяжелее. Но ничего, вылез, все-таки вылез. Забиваем новый, значит. Так, все внутри вычищаем. И забиваем и забиваем новый сальник. Так что поставить новый сальник, сначала одеваем его на вал, смазываем предварительно вал немножко маслом, сам сальник смазываем, ставим в данном случае пружинками внутрь, чтобы было всем понятно. Так, и засовываем вместе с сальником. Так, сальники поставили. Все вымыли. Вал смазали опять этой жижей, маслицем, чтобы новые сальники сразу не порвать. И один нюанс вот с этими резиновыми колечками. Когда их пробую натягивать сюда, они растягиваются. И, соответственно, они уже не станут на место. Поэтому старый еще не снимал. Старые, в принципе, нормальные. Поэтому буду ставить со старыми этими колечками. Если кто знает, как ставить вот эти новые, напишите в комментариях. Потому что они растягиваются и все, и уже на место не становится. Так же самое и с этим кольцом. Те же проблемы. Его поверх натягиваешь, потом снимаешь, и все, оно уже растянуто. Как их ставят, либо потом греют, чтобы они усаживались, либо еще что-то, ну, не знаю. В общем, в обратном порядке все собираем. Ставим вал, стопорим его, собираем рулевое. Ну, все в обратном порядке, в общем. Так, смазываем литолом все шлицы эти здесь, перед тем, как поставить вал. Вы можете просто вытянуть и так же самое смазать. Ставим рулевые тяги и смазываем литолом шарниры рулевых тяг. И пыльники на место все собираем. Так, кому интересно или кто хочет подобрать, может кто-то найдет сальники без ремкомплекта, чтобы удешевить все это. Хотя не знаю, не факт, что оно будет дешевле. Посмотрел номера этих сальников, и вот они. Так, внешний сальник рулевой рейки G22MG3. Внутренний сальник рулевой рейки G22MG4. Внутренний сальник рулевого вала G19MG8. И внешний сальничек рулевого вала G19MG11. В общем, все будет в описании, если кому-то непонятен мой голос. Так, ну все, поставил я
рулевую рейку. Все стоит. Теперь наливаем обратно жижи. И пока машина поднята, наливаем и рулем влево-вправо до упора крутим. Потом можем и завести и так же само на поднятую покрутить, чтобы хорошо прокачалось. И все. В принципе, должно работать. Если вам понравилось видео, ставьте лайки. Если не понравилось, ничего не ставьте. Пишите комментарии, если что-то не показал или что-то непонятно. До новых видео. Пока.